Всем привет! Готовимся к Новому году вместе. Нарисуем новогоднюю открытку в подарок своим близким. При подготовке этого видео использовалась продукция Artberry, производство компании Эрих Краузе. Яркие цвета гуаши легко разбавляются водой и хорошо смешиваются. В упаковке 12 баночек с краской. Итак, приступаем. На формате меньше А4 безлинейного рисунка рисуем гуашью. Вымешиваем темный оттенок для ночного неба. Нам понадобится фиолетовая гуашь. Добавим к ней немного черной краски. Этим темным оттенком закрасим небо в верхней части и постепенно делаем растяжку цвета. Ближе к горизонту небо будет светлее. Небо занимает большую часть листа, чем земля. Учтите, что эти части не должны быть одинаковыми. Снег закрасим светло-синим. Смешав синюю, белую и фиолетовую гуашь, закрасьте снег, выполняя плавные круговые движения кистью. Применение такой техники сделает снег немного пушистым. Если вы рисуете елки, то обязательно подумайте, какая будет высокой, а какая низкой. Не стоит изображать одинаковые елки. Лучше всего сделать их разными композиционно, чтобы добавить определенной динамики рисунку. Переходим к изображению елок дальнего плана. Смешайте белую гуашь с синей. Добавьте чуть-чуть фиолетового цвета. И нарисуем сначала стволы елок, а потом ветки. Гуашь позволяет легко исправлять ошибки, закрасив их другим слоем краски. Кроме того, нанесенный на высохший пигмент следующий слой не смешивается с предыдущим. Этот же цвет используем для двух других елочек. Уделим особое внимание елочке, расположенной на переднем плане, та, что ближе к художнику. Передний план всегда прорисовывает старательнее и детальнее, чем задний. Светлым оттенком рисуем ствол. Высветляем небо там, где у нас будет звездочка. Рисуем ветки елочки. Почти белым придадим объем. Сделаем елочку красивую и пышную. На каждой веточке можно прорисовать иголочки тонкой кистью. Нарисуем белой гуашью яркую звезду.
используя темные оттенки синего цвета, изобразите тени под елкой. Теперь напишем красиво «С Новым годом». Сначала можно наметить надпись карандашом. Светло-голубым закрасим буквы. Теперь присыплем нашу картинку снегом. Набираем на зубную щетку белую краску и посыпаем мелким снежком. Более крупные снежинки нарисуем кистью. На сегодня все. Подписывайтесь на канал и обязательно ставьте лайк внизу. Всем творческих идей. Пока!